Поля озябли сиротливо, под белым саваном река. Протяжны вьюги, переливы, низвергли снегом облака. Метет подолом и угором леса в снегах, студены дни. Поют ветра родным простором о том, что брошены они. Не устает Россия вьюга, и мне не выйти за порог, никак не вырваться из круга печали русской и тревог.